На самом деле, ну сложно, ну как бы разумом представить общее рождение сына Божьего. И, ну мы по Писанию читаем, знаем, смотрим сценки, Но вот я так, ну как бы для себя размышлял и читая там пророчество Исаия в 66 главе он говорит такие слова получивший столько откровений о пришествии Мессии для Израиля и не только для Израиля, там есть и, что и для язычников, он, он говорит, такие знаете, так восторженно говорит, если бы ты расторг небеса и сушел, горы растаяли бы от лица твоего. То есть, ну, понимая все величие Божье... Знаете, я, ну, ну как, как можно было э, вообще достучаться к людям, знаете, и такое было явлено чудо, что Божий Сын явился э, этим младенцем, вырос. Очень мало написано про то, как Он рос, абсолютно, там буквально чуть-чуть написано, как Он рос, и уже мы видим э, то, что Он делал, то, то есть... И, знаете, говорить просто о Рождестве, не продолжая дальше, я думаю, было бы ну, не совсем правильно, потому что была цель и э, такое, знаете, приветствие для Израиля в пророчестве Исаия говорит, что. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его. И нарекут имя ему чудный, советник, Бог крепкий, Отец Вечности, Князь Мира. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида и в царстве его. Ревность Господа Саофаса делает это. Это 9 глава книги пророка Исаии. И там написано, что... Э, умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида. И мы сталкиваемся с чем? Ну, мы столкнулись с войной, до нас кто-то сталкивался с войнами, с катастрофами, еще с чем-то, с болезнями. Мы все люди, знаете, и иногда, знаете, люди думают, что в их руках Э, ш, ну, в их руках какая-то власть, в их руках какая-то возможность что-то изменить. Это сильная очень ошибка, потому что все в руке Божьей. И иногда люди говорят, ну почему Бог допустил там войну, кровопролитие, там болезни, знаете, ну люди как бы сетуют на это все, но э, на самом деле, на самом деле это делать людей, чисто людей. Это люди захотели делать зло. И Бог, по своей великой милости и любви, он, не, он бывает не препятствует в этом. Почему? Потому что он дал выбор человеку. И э, я также хотел бы прочитать несколько мест Писания. Несколько мест Писания, ну, для того, чтобы напомнить, может, нам. Но там есть тоже некоторые вещи, они закономерны абсолютно. И первым, кому надо было увидеть это, это надо было увидеть ну, священникам, учителям закона. Им надо было это увидеть тогда. И им надо было объявить Израилю о том, что приближается пришествие. И когда Исаия говорит, что младенец родился нам, вы знаете, часто мы видим, что э, не говорится о будущем, а говорится о настоящем. То есть некоторые вещи Исаия говорит, что вот, уже оно произошло. То есть э, я не знаю почему, но у евреев такие вещи ну, проследуются. Я сейчас не буду подробно об этом говорить, и я хотел бы прочитать. Э, это Евангелие, ну это пророчество Исаии было сказано приблизительно за 760 лет до Рождества Христова. И уже в Евангелии Луки, во второй главе, опять же, о пастухах мы видели только что сценку, но я хотел бы обратить наше внимание на одну вещь. Это с 8 стиха я прочитаю. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим, то есть э, очень редко было явление ангелов, ну видимо для людей, это было очень крайне редко, это было очень исключительных случаев, и вот здесь именно тот случай, когда ангел явился к пастухам, и казалось бы, ну почему к пастухам, почему к людям которые, ну, абсолютно, там, может, где-то и не образованы, где-то, может, э, не совсем мудрые. Вот. Но он именно к ним. Сейчас мы посмотрим, почему. И дальше я прочитаю, чтобы уже не, оста... не прерываться. И сказал им ангел, не бойтесь, я возвращаю вам великую радость, которая будет всем людям. То есть ангел э, в этих коротких словах, он говорит, очень большой смысл. Радость, она будет всем. Почему? На сегодняшний день весь мир Знают о Христе. Э, злые люди, люди противящиеся, все знают о Христе. И дальше написано, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. То есть пророчество сбылось. И дальше написано, и вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. И дальше славящая Бога. Э, Воинство небесное явилось, и говорили слова «Слава Вышних Богу на земле мир, в человеках, в людях благоволение». Благая воля Божья, чтобы люди познали Творца. И э, опять же, почему к пастухам? И я прочитаю одно место Писания, которое объясняет нам это. Это очень, ну так, ну, для меня это интересно было. Почему именно к пастухам? Я нашел ответ в Евангелии Матфея, там есть 11 глава. Евангелие Матфея, 11 глава, и там есть несколько стихов. Это 25, 25, 25, 25 по 27. В то время, продолжая речь, Иисус сказал, «Славлю Тебя, Отче, Господи, небо и земли, что Ты утаил это от мудрых и разумных и открыл то младенца. Да, Отче, ибо таково было Твое благоволение все предано мне отцом моим и никто не знает сына кроме отца и отца не знает никто кроме сына и кому сын хочет открыть дом вместе кому отец хочет открыть то есть э, Иисус прославляет Господа за то, что своего отца за то, что он увидел, как простые люди принимают и в, принимают верой в то, что он есть посланный от Бога Мессия, посланный от Бога Спаситель. И он говорит такие слова, твое было в этом благоволение. И опять же, почему? Ну, есть же люди, те же цари, те же правители какие-то. Почему? Ну, по всей видимости, при всем знании, они, наверное, не готовы были понять, принять, согласиться с тем, что нужно что-то менять в жизни. Ну, не просто нужно прославить Бога, я думаю, они это понимали, нужно менять что-то в жизни Определенно у них жизнь была, сейчас мы не будем углубляться в это И э, дальше я опять же хочу обратиться уже к Евангелию Матфея Там вторая глава, 1 второй стих, мы видели только что в сценку И я прочитаю Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском в одни царя Ирода пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся царь Иудейский, ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Услышав это, Ирод царь встревожился и весь Иерусалим с ним. То есть не пришла к ним радость, а пришла тревога. Ну, логически подумать, что да, Ирод, возможно, подумал, что на его место кто-то метит другой, и но <говор> Есть тут такой момент, когда мы читаем, что они принесли ему дары, только что мы видели золото, ладан и смирну. Что вообще они означают эти дары? Я тут себе, ну тоже, ну читал для себя, думаю, почему именно эти дары: золото, ладан и смирна. Ну, золото. Мы понимаем, оно приносилось дар царям, то есть царей посчитали чем золотом. Самое большее, что могло быть, тогда это золото. Ε... Ладан всегда, в те времена, он использовался для служения в храме. В Кадиле Ладаном. То есть это было, использовалось для храмового служения. А смирно использовалось для помазания при погребении умерших. Вот такие дары принесли ему волхвы. Не написано, что они знали, что они понимали. Они увидели звезду и пошли за ней. Тут тоже интересный факт. Звезда. Много звезд, знаете, много разных моментов. Но в книге Иеремии, в 31 главе, там есть такой стих. Я прочитаю уже вам сейчас этот стих. Там написано э, о звездах, о солнце написано такие слова. 35 стих ⁇ это 31 глава. Так говорит Господь, который дал солнце для освещения днем, уставы луне и звездам для освещения ночью, который возмущает волны, море, так что волны его ревут, Господь Саов имя ему. То есть, дал устав и у этой звезды был свой устав сделать путь определенный путь, чтобы их эту звезду увидели мудрецы. ну по всей ну не написано, что кто-то еще ее увидел. мудрецы разумные люди они вычислили эту звезду и пошли за ней и до определенного места. также об этой звезде еще было сказано э, в книге чисел это пророк такой был пророк Вала Многие считают его врагом еврейского народа, но я не буду с этим спорить. Но тем не менее он был пророк, он тоже предсказывал будущее. И в 24 главе книги Чисел тоже было сказано такие слова: "Вижу", это пророк Валам говорит, "вижу его", но ныне еще нет. Зрю его, но не близко. Восходит звезда от Иакова и восстает Жезл от Израиля и разит князей. Муава и сокрушает всех сынов Сифовых. Также и у Петра там есть о звезде. Но я хотел бы дальше продолжить. <клышко> Немножко я много говорить не буду сегодня. И, и опять вернусь к Евангелию Матфея. Мы говорим о Рождестве. С 9 стиха прочитаю. Смотрите. О, о мудрецах. Они, выслушавшие царя, то есть, ну, что им царь сказал? Им царь сказал, э, выведал время по появлению звезды и сказал им, что разведайте младенца, и когда найдете, известите меня. То есть, у него был умысел, и мы там читаем, что и было пророчество сказано, что были уничтожены очень много младенцев до двух лет. Очень сильно много. И Ирод уничтожил этих младенцев, он хотел поубить. Но... Они, выслушавши царя, пошли, и вот звезда, которую они видели на востоке, шла перед ними, и как наконец пришла и остановилась над местом, где был младенец. Увидевши же звезду, они возрадовались радостью великою. И, вошедши в дом, увидели младенца с Марией, матерью, и, падши, поклонились ему, открывши сокровища свои, принесли ему дары золота, ладан и смирну. И 12 стих говорит, и получивши во сне откровение не возвращаться к Ироду иным путем, отошли в страну свою, то есть э, нету совпадений, знаете, нету э, каких-то моментов таких, которые бы могли от начала повредить Иисусу абсолютно. Были замыслы какие-то, но ни, ничто и никто не мог повредить или или э, противостоять этому. И знаете самое но ну, одни ну такие явные чудеса которые я думаю не только для меня и для вас что э, прежде сотворения мира э, прежде ну всего э, Иисус он знал о своей кончине о своем исходе из этой земли и ну для людей сокрыто это ну мы мы там читаем что апостол Павел ему было открыто когда он отойдет, ну, немногим очень. И от людей сокрыто это. День перехода в вечность. Опять же, для чего? Для, ну, для сохранения психики, наверное, нервов и так далее и тому подобное. Для, ну, я не знаю, как это объяснить, но Христос, Он знал. Абсолютно знал. Знал о последней вечере. Знал о том, как будет совершаться предательство. Он совершенно это все знал. И я прочитаю там одно место такое, это Евангелие Матфея, 26 глава, 26 глава, 50, 53 и 54 стих. Это история, когда Петр отрубил э, рабу э, римскому уха там написано, имя рабу было Мал, защищая Иисуса. И вот Иисус говорит ему, 52 -го стиха прочитаю. Тогда говорит ему Иисус, возврати меч твой в его место, ибо все, взявшие меч, мечом погибнут. Или ты думаешь, что я не могу теперь умолить отца моего, и он представит мне более нежели 12 лионов ангелов? Как же сбудутся писания, что так должно быть? То есть, Находясь среди людей, понятно, Христу было тяжело от человеческого непонимания. И он предупреждал учеников, что так должно пострадать Сыну Человеческому. И он говорит Петру, ну, чтобы, чтобы Петр понял, ты что думаешь, я сейчас не могу умолить отца? И вы знаете, я вот так размышляю над этим местом, понимаю, что он мог это сделать. Он мог абсолютно изменить ход событий. Он мог поставить точку в этом. Абсолютно мог. И отец согласился бы с ним. Почему? Потому что это было добровольно. Но 54 стих говорит, как же сбудутся Писания. Об этом всем было давно предсказано. Не может быть ошибки. Все должно совершиться. Это поразительное место, где Христос еще раз соглашается с чем? С Писаниями будучи человеком, беря грех человечества на себя, он соглашается абсолютно с Писанием. Все должно совершиться в точности. И еще одно место Писания, также смотрите, это уже Евангелие Луки, 14 глава, и тут Иисус как бы торопит эти события. Он хочет, знаете, ну можно сказать, быстрее, чтобы это все совершилось. И он говорит в 14 главе, такие слова. И да это не 14, я извиняюсь. Нет. В общем, я сейчас пропустил, я неправильно написал. Там написано, что огонь желал я неизвесть на землю. И как бы я хотел, чтобы он возгорелся. Крещением должен я креститься. То есть, как желал бы я, чтобы уже быстрее это произошло крещением, должен я креститься. То есть он, как бы можно сказать, торопит эти события. И самое одно из таких мест, знаете, о которых он говорит ученикам, это 10 глава Иоанна, там написано такие слова. Он объясняет ученикам еще раз, утверждает, говорит им о том, что я есть пастырь добрый. Пастырь добрый полагает жизнь свою завец. И опять он объясняет ученикам и говорит, 18 стих, а 17 стиха, 17 стих, потому любит меня отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. То есть э, у человека, у людей такой возможности нет и такой власти нет. И дальше он говорит, никто не отнимает ее у меня, но я сам отдаю им ее имею власть отдать ее, и власть имею опять принять ее. Эта заповедь получил я от отца моего. И 19 стих говорит, от этих слов опять произошла между иудеями распра. То есть, ну как может человек брать на себя такую ответственность? Э, кто-то понимал отчетливо, что происходит, кто-то не понимал, кто-то не хотел в это верить. Э дорожа своим положением в обществе. Но самое главное, что он говорит, я имею власть отдать ее, а могу и не отдавать. И власть имею опять принять ее. То есть мы в этом видим, что смерть, она не имела власти над ним, ни в земной жизни. Не в вечности абсолютно. Почему? Потому что о нем мы, мы читаем о том, что он есть начальник жизни. И никто не мог ее отнять. Абсолютно. Никто не мог насильно провести его на Головский крест. Все происходило по написанному. И он говорит о том, что э, эту заповедь получил я от отца моего. Мы видим, что это была важнейшая заповедь, которую Христос исполнил для нас. Он ее отдал в жизнь и опять принял ее. И в другом, в другом месте написано, он говорит такие слова, что смерть, где твоя жало? А, где твоя победа? Ничего не произошло. И на сегодняшний день Рождество Сына Божьего, на самом деле, Рождество и его уход из этой жизни, именно таким образом, оно сыграло для многих поколений. Для нас в том числе большую роль. Мы, мы обрели свободу. Я когда-то был, знаете, тоже на реабилитации в свое время. И я, ну, тоже, ну, как бы я уже верующим пришел в реабилитацию там, и из тюрьмы, можно так сказать, свободным уже. У меня зависимости не было, но я проходил реабилитацию. Но я наблюдал, знаете, за людьми, которые по 25 лет просидели в наркотической зависимости, там еще, э, имея очень сильные там, знаете, увечья от этого там, на ногах, на руках. Некоторые были там ну, бесконечности, знаете. И без каких-то хирургических вмешательств, без, без всего, люди получали свободу навсегда. То есть абсолютную настоящую свободу буквально за несколько месяцев и в этом всем знаете я понимаю вот этот смысл но самое знаете печальное как бы где-то где-то оно такое в сердце есть знаете что ну не для всех хотя христос он отдал жизнь за грехи мира но мы видим что не для всех и в этом мы видим милость и такую, знаете, человеколюбие Божье к людям в том, что люди имеют право выбирать. Абсолютно всегда, во всяком возрасте, во всякое время. Они имеют право выбирать, как им жить, примириться с Богом, принять спасительную жертву Сына Божьего. Вникнуть вообще для чего было и Рождество это и как оно было, что Божий Сын Он воплотился в младенца. И Господь смотрел, наверное, выискивал эту девушку. Э, ну, Иногда, знаете, хочется понять, узнать, по каким критериям, как он ее высматривал, почему они не написано, ну, там написано, все дело в чреве примет и родится, но откуда она будет, где, как. Ну, опять же, это скрыто от нас. Для чего? чтобы люди из этого не сделали никакого поклонения, понимаете? Зная слабость людей, написано очень кратко, очень сжато, даже о детстве не написано, не написано конкретные места, которые, на которые вступала нога Иисуса, ну, не написано об этом. Опять же, зная состав человека, зная, что человек способен сделать себе божество, написано только основные вещи, которые нам сегодня надо. И когда э, это произошло, это рождение. Знаете, мы читаем об Иосифе, Иосиф перепугался, ну как такое может быть? Девушка забеременела, это позор, знаете, и он хотел тайно отпустить ее, мы читаем. Тоже такая добрая душа, очень порядочный человек. И к нему пришел ангел и сказал, что не бойся, это от Духа Святого. Ты должен быть с этим младенцем до конца. Ну, это так, человеческими словами, но на самом деле, знаете, это очень большое чудо было явлено, чтобы Бог, он спустился на уровень людей, ходил с людьми, с ними кушал и принес нам то, что сегодня мы имеем. Поэтому пусть нас Господь благословит. Мы будем вступать вот-вот в новый уже в следующий год. Мы не знаем, что Он нам принесет, но мы надеемся на доброе. Мы молимся Богу и постимся каждую среду о том, чтобы закончилась война. Но она не кончается пока. Пока не кончается. Но я вам скажу, скажу уверенно, она имеет конец. И этот конец уже, я думаю, близко очень. Этот конец. Как он будет развязываться? Возможно, кто-то из президентов, из могучих мира этого думает, что он поменяет хоть событий, но и в этом мы, люди Божьи, понимаем, что это заблуждение. Если Бог не умилосердится и не поменяет, никто не сможет ничего изменить, никто не сможет поставить в этом точку, если не умилосердится. Господь. Поэтому мы будем надеяться на хорошее. Поэтому мы будем входить в этот новый год уже с надеждой на лучшее. На то, что дети наши будут улыбаться в мирное время. Что мы сможем более спокойно жить без комендантского часа, перемещаться. По стране и не только, не, не переживая за работников полиции и э, ТЦК, мы надеемся на это, мы хотим этого, потому что мы люди Божьи, мы призваны к миру. И я сейчас не буду там говорить, знаете, об оружии, об войне, но это не мое дело. И я просто говорю о том, о чем мы молимся и на что мы будем надеяться. И пусть Господь нам даст это, потому что мы хотим мира. И, как я говорил вначале, что умножению владычества его и мира нет предела. У него мир, у него спасение, у него милость. Поэтому благословит нас Господь, чтобы мы, входя уже в Новый год, возможно, в этом году мы где-то с чем-то не смогли расстаться, не смогли, знаете, примириться, может, с кем-то, не смогли где-то оставить какое-то зло, то пусть уже в Новом году этого не будет. Пусть Господь поможет нам еще чище, еще спокойней, еще, знаете, мудрее войти в этот Новый год, сильнее быть нам, пусть Господь благословит нас. И не забывать о том, что Он не только родился, но Он и умер. И умер не просто, он добровольно отдал свою жизнь. Такую он имел власть от Бога. И мы сегодня, ну не сегодня и не только сегодня, нам надо понимать, что у него власть, в его руке наша жизнь. Он знает, как распоряжаться этой жизнью. Поэтому будем послушны ему. Будем прославлять его, будем добры друг к другу, будем закрывать глаза на зло, на обиды, будем больше улыбаться, и пускай наше сердце, оно будет добрее и чище в этом следующем году. Вот такими словами хотел, можно сказать, поздравить вас, пусть Бог благословит.